Я рыбу приехал ловить, понимаешь? Большую такую, большую рыбу, понимаешь? Густера. Ну, такая неплохая. Так, что-то успокоился. Тоже наверное густерка сидит. О, брякает. Мужичок тоже на лодке сейчас стоит, клюет, значит, там у него. А, тянет, тянет. Лещ опять подсел, наверное. Да. А те к лодке отходить. Опа, спиннинг другой. Там тоже брека. Сапа. У меня там вроде тоже что-то брякало, или мне показалось. А в городских садах тюльпаны расцвели. У нас уже белые ночи почти. Почти что белые ночи. Опа, костюрчик подкиданем. А там что-то мне бремкает. Сейчас сходим, проверим тоже. Леща снимем. Да? Сломаем потом. Ну, первый раз ездили поинтереснее, конечно, клевало. Только закидываем. Тут так, видите, мелочь активизировалась. Да. Закидываешь сразу беда. Ну, даже колокол тут развернулся с вами. Колокол даже развернула. Никого вроде бы. Да. Тишина. Тишина. Там, блин, плещется на той стороне рыбка. Лодочка, что ли, поднимается, Кэт? А он через резиновый, так они за это дергают за него, блин. Тащить не могут. Зато поклевки бешеные. Да, лодочка какая-то идет. Так, ну, тут, наверное, сразу проверить, тоже она набила.
YouTube не знаю совсем, показывать, не показываю. У меня что-то вообще пропало все, блин. Вроде раньше работал с телефона хреново, так работал с этого нормально. С ноутбука, а сейчас с ноутбука нифига не работает. Выкладывал на Рутуб, там тоже какая-то шляпа. Ничего не выкладывается больше, блин. Все. В этом тоже на Дзен. Пол видео загрузится и все потом встанет, и нифига. Короче, там уже брякаем, беда. Короче, выкладываю на YouTube и ВК видео. Там вроде хоть что-то еще работает. У кого-то может, YouTube-то не у всех, наверное. Так что, ребята, смотрите там, если что. Что-то тут, ребята, у нас поклевывает. Давайте-ка посмотрим. Сейчас вас припаркуем как-нибудь. Тянет что-то. Кто-то есть. Ох ты, бля. Неплохая густерочка была. Но не наша. Ладно, что. Сейчас насадимся обратно. Поинтереснее только закидываешь поклевочки. Днем как-то вяленько было. Что-то бремкало. Майские жуки залетали. Значит, тут набремкало. Дело, наверное. Кто-то есть вроде бы. Небольшой. Сапинка опять. Ой, густерка маленькая. Сегодня поймал, отпусти, бля. Все запутано нахрен. Непонятно.
Так. Ветер, блин, поднялся вроде. Обещали ветра. Вроде юг-юг стояла, ни хрена не юг. Восток дует, блин. Прямо на нас задувает. Этот раз ездили хорошо, блин, он дуло с кустов. Да. У нас тихо тут было. В этот раз нифига. А мужичок у лодки сидит, фонарик зажег. Не видно вам, не видно. Он сидит. Ну, потемнеет еще-то, наверное. Немного, правда. Никого. Беден. Непонятно, то ли меня тут клюет, то ли у Илюхи там. До этого дуплет тоже попался на этот. Не знаю, показывал, он не показывал. Ну, небольшие тоже отпустил. Нет, тут у меня клюет. Только закинули, видите. Сейчас вроде вечером-то поинтереснее стало клевать. О, что-то прохладно стало. Ребятки, девчонки. Лампочку тоже повешали в палатку. Темновато стало. Тут этот приволок щит вешают по берегам, по большой воде. Баржи ходят, видно было, где глубоко. Вот это приволок его сюда. Ну чё?
Оп, друзья, какая поклевка бешеная. Вся тишина. Там где-то плавает на моторках, да? Что тут? Кто-то есть опять небольшой. Даже мелкая. Доедайте. Будем поближе кинуть. Рано. Вот уже все. Ну вот, ребята, густерка такая попалась уже более-менее. Такую возьмем. Илюхе отдадим, что у меня сегодня все отпускают. Их там тот перезабросил. Тоже маленько была, отпустил. Опять клюет. Да что-то, блин, сейчас в палатке сидели, что-то вырубая, блин, спать, наверное, пойду. Налима что-то налим не выходит, наверное, все, отошел. Это куда шелупонь, блин. Вот утром встанем пораньше, может, поближе будет. С вечера-то попалась у Илюхи два ушло. Тут тоже недавно у него один ушел. У него там берег высокий, да. Из подсачника хреново там. Ну, может, включимся, еще что интересное будет. Время уже 12 час. Светло у нас. Ну как, более-менее нормально. Уже без фонарика можно ходить. Ветер, блин, только поднялся. Палатка спасает от штормового ветра. Ох ты, блин. Ладно, идемте.
перенаживился. Сейчас тут уже поклевочка была. Это оборвал один крючок с ночи, блин, зарачивал. Куда-то кто-то затащил, пока мы отдыхали. Вот это есть. Неплохая густерка. Там тоже блекает. О, силюхи там. Я так и не брал, ни одной рыбки не взял. Все отпускал покрупнее, брал вон илюхи. Жарко, блин, с утра. Вон там кулевает. Никого. Тут червяк этот резиновый белый был, там все били. За него дергаю, мелочевка. Ну что, насаживаемся, да закидываем. Еще поудим немного-то. Будем домой собираться.
потихоньку забираться будет. Илюха говорит, весь клюв проспали, блин. Ну так оно и есть, походу. Вот что-то клевало, хоть это густера. Сейчас вообще тишина. Убегает. Даже колокольчик не брекает. Полбанки. Фонарики. Не пригодились в этот раз. Сгребаемся потихонечку, мальчишки и девчонки. Палатку собрали уже. А? Ерши вышли, он, Илюха говорит. Что-то поклевочка была неплохая. Пока палатку собирали. Кто-то колевал тут. Кто-то есть. Небольшой. Шестерка. Вот сейчас отпущу. Попёрло в родную стихию. Да, в этот раз рыбалка у нас поймал, отпусти. Солнышко вышли, он капец жарко стало. Сегодня 28 обещают. Двадцать 8 градусов обещают. Вон вода-то, видите, как упала. Он ставил здесь. Весь полтинник-то точно упала. Ты здесь на глубине.
На песках-то еще, наверное, больше. Сейчас быстро упадет. Если дождей не будет. Да. Ну вот, как-то так. Так, червей. Давайте, всем пока. Надолго, надеюсь, не прощаемся. Ладно, да.